Август стирает границу между летом и осенью. Он рассыпает дождь, как семена скорби и печали, меланхолии и одиночества, скармливает их тишиной. В его прохладном дыхании слышатся отголоски скорой смерти трав, деревьев и насекомых. Я буду умирать вместе с ними. Чувствую, как ноги проваливаются в мокрую землю. По лицу, обращенному к небу, стекают струйки дождя, и становится непонятно, чьи это слезы, мои или небо. Серая мгла стирает воспоминания о лете, и мне начинает казаться, будто его никогда и не было. Не было никакой надежды, что удастся избежать неизбежного. Я выдыхаю холод, который так и не удалось растопить за лето. Закрываю глаза, и мои мысли смешиваются с криками обеспокоенных птиц. Фигура расплывается в тумане, и кажется, что это одинокое, высохшее дерево посреди поля с поломанными ветром ветвями. Все здесь дышит отчаянием. Дороги ведут в никуда. Я иду по ним так долго, но пейзаж вокруг не меняется. Время словно остановилось, и я лишь беспомощно топчусь на одном месте. Август продолжает сеять свои семена. Их корни прорастают в мое сердце и легкие, в мой разум и сны. Тишина вокруг становится физически ощутимой. Сдавливает меня, как маленького мотылька в своих ладонях. Крылья сломаны, лица истерлись, осыпалось, как прах. Мне не сбежать, не избежать столкновения со временем. Чтобы вырваться из этого кокона пустоты, придется разбиться о его поток. И когда холодные осенние дожди прорвут серые плевры неба, время пойдет заново, и черные птицы с пустыми глазницами хриками и криками оповестят о еще одной смерти.